Всем привет! Хочу оставить небольшой отзыв о фирме «Строй Поволжье». С ребятами знакомы довольно давно. Первый раз имели дело лет 6 назад. Делали нам косметический ремонт в нашей первой квартире. Сделали все хорошо. Собственно, почему решили обратиться к ним снова в нашей уже новой квартире, куда мы приехали года 4 назад. Ребята делали квартиру под ключ полностью. Остались и этой работой очень довольны. Объясню почему. Для меня очень важно, главное преимущество в работе компании, то, что мы отдали ключи, отдали деньги, и ребята делали все сами. Подбирали материалы, помогали с дизайном, делали все сами. Моя задача была только прийти, посмотреть, сказать, да, все хорошо, и уйти. Сейчас уже в квартире живем 4-5 год. После гарантийного обслуживания было только небольшие работы по сантехнике, собственно, вот и все. Поэтому всем рекомендую, обращайтесь, будьте довольны.